Сегодня хочу затронуть наболевшую тему, которая беспокоит многих. Артрит поражает чаще запястья, кисти, бедренные суставы. Могут поражаться легкие, почки, периферическая нервная система, сердце. Записаться к ревматологу. Обязательно пройти диагностику. То есть нужно начинать с пошаговой очистки организма. И поговорим сегодня о ревматоидном артрите. Добрый день, мои дорогие зрители! Сегодня хочу затронуть наболевшую тему, которая беспокоит многих. И поговорим сегодня о ревматоидном артрите. Первое. Ревматоидный артрит относится к аутоиммунным заболеваниям. Что это такое? Это когда организм атакует сам себя, используя антитела, которые противодействуют. То есть клетки, которые признаны нас с вами защищать, нападают на собственные клетки и начинают атаковать свои же ткани, клетки в суставе, создавая непосредственно очаг воспаления. И иммунная система принимает свои собственные клетки за чужие. И эти нападения достаточно агрессивны. Вообще, если говорить об аутоиммунных заболеваниях, их очень много, насчитывается порядка 90. Они поражают многие органы, системы, от кожи, которая нас с вами защищает извне, до коры больших полушарий в головном мозге. Очень часто аутоиммунные заболевания провоцируются инфекциями и патогенами, то есть одна из основных причин. По статистике, женщины больше подвержены аутоиммунным заболеваниям, и одной из главных причин являются как раз женские половые гормоны эстрогены, которые как раз стимулируют работу иммунной системы. Помимо инфекционных заболеваний, причинами могут быть заболевания кишечника. Это, в частности, комплексное нарушение состава микробиоты бактериального состава кишечника. Конечно, нельзя исключать хронические стрессы, это как спичка, как зажигалка, тоже очень серьезная причина, вредные привычки, наследственность и генетические предрасположенности. Артрит поражает чаще запястья, кисти, бедренные суставы, вы чувствуете в них боли и воспаление, препятствия движения. И в нормальном состоянии капсула сустава, она как мембранка, выстилает внутреннюю поверхность сустава и в нормальном состоянии просто продуцирует суставную жидкость. И как только антитела начинают атаковать непосредственно зону капсулы, и синовиальная ткань начинает накапливать так называемые воспалительные клетки, то есть начинает набухать, хрящ разрушается, появляются эрозии, припухлость, болезненность. Это может сопровождаться повышением температуры, утомлением, ощущением сухости в глазах, увеличение лимфоузлов, апатией, депрессивными состояниями. И это заболевание системное. Поэтому и не ограничивается просто проблемами в суставах. Могут поражаться легкие, почки, периферическая нервная система, сердце. Есть определенные виды патогенов, которые есть в суставах, и организм пытается с ними бороться. Но рассчитывается, естественно, за это не по-детски. Чтобы разобраться, что с этим делом, в первую очередь нужно, конечно, сделать параллельно два действия. Записаться к ревматологу. Обязательно, пройти диагностику. Она очень важна, особенно на ранних стадиях. От этого зависит вообще, можно ли будет побороть болезнь непосредственно. Также работать над устранением причинно-следственных связей. То есть сократить риск обострения очагов, которые непосредственно провоцируют болезнь. Помните, я говорила, что причиной могут быть проблемы с кишечником, патогенная микрофлора, влияние стрессов на организм. То есть нужно начинать с пошаговой очистки организма. Потому что если вы начнете принимать лекарства, витамины, минералы, все это не принесет необходимой пользы, если не будет создана благоприятная среда для восстановления организма. Еще скажу такой один секретик, что создатель нас задумал как самовосстанавливающую мега-турбо-современную машину. И как раз очистка организма позволит запустить процессы самовосстановления. И у вас оказывается два главных помощника – ваш собственный организм и лечащий врач. При артрите очень важно контролировать вес, избегать чрезмерных нагрузок, физических нагрузок. Конечно, важен сбалансированный рацион, нужно понимать, что можно есть, что нельзя, следить за водным балансом, пить достаточное количество воды и контролировать уровень стресса. Конечно, нельзя забывать о таком витамине, как витамин D. Витамин D, он действует как кортизол и борется с воспалениями, но без побочных эффектов. Далее калий очень важен при ревматоидном артрите. Он существенно снижает отечность и воспаление. Очень советую в данном случае использовать продукт Пентакан, он как раз и запускает калиево-натриевый насос. О нем на канале есть отдельное видео, обязательно посмотрите. Тоже очень важен цинк, он тоже снижает воспаление и участвует во многих биохимических восстановительных процессах.
Очень важно промежутки между приемами пищи. Ну и, конечно, каждый отдельный случай – индивидуальный подход. Это базовые и общие вещи, которые нужно знать, то, о чем мы сегодня говорили. Восточная мудрость гласит, что болезни нужно лечить за 5 лет до их возникновения. И помните, всегда проще, дешевле и выгоднее делать профилактику, а не лечить заболевания. Пишите ваши вопросы в комментариях, постараюсь ответить каждому. А на этом у меня все. Будьте здоровы и до встречи в следующих видео.